Открой все темы и объекты для изучения. Попробуй бесплатно прямо Выбирай тему и начнем ее изучать. На Земле так много животных, давай посмотрим на них. Мышь, правильно. Кошка, умница. Обезьянка, правильно. Собака, все верно. Корова, молодец. Коза, ага. Молодец. Теперь ты знаешь, как зовут этих животных. Давай расставим животных на свои места и узнаем, собака говорит. Угу. Мышь говорит. Правильно. Корова говорит. Молодец. Перенеси животное из панели. Коза говорит. Все верно. Обезьянка говорит. Кошка говорит. Угу. Отлично. Все животные на своих местах. Давай узнаем, что едят животные. Рыбка. Кошка ест рыбу. Молодец. Сыр. Кость. Собака ест кость. Мышь ест сыр. Правильно. Банан. Обезьянка ест банан. Угу. Трава. Корова ест. Коза ест капусту. Все верно. Молодец, ты накормил всех животных.